Доброе утро. Раннее утро. Блин, такой мега конденсат. Роса уже такая мощная. Все, осеннее приближение чувствуется. Помидорки тут красные. Перцев наросло, я не успеваю есть. Это вот, блин, сначала нету ни хрена, а потом просто завал. У меня сегодня разнообразный день. Буду пеноплексить весь день. Такая колода просто. Каланча. Блин, он огромен. Он просто класс. А мы сегодня будем заниматься той стороной. Хочу сегодня как бы ряд дойти, все прикрутить и еще ряд пустить. Надеюсь, все получится. Ищик там что-то бузит. Бананы, говорит, пришел, говорит, свои, если не работает. А тут у нас вот так вот идет все. Ого, а это зачем так? Ну, мы же трубу-то удлиняем. А, ты ее как бы все понял. Ну нифига себе. Из-за того, что будет труба длинная, это начинается так сюда, да, она будет? Вот какие делы. Чалки тут натянул всякие. Этот натянул какого струну, сейчас будет играть. Какой-то инструмент делает. Все, сейчас только труба пойдет. Поняли? Все, это финал. А это будет стенка просто. Фальш. Фу. Фу. Когда-то я говорю, хотел сначала кирпича много. Я уже говорю, все, хватит, я уже все понял. Остановись, каша. Да. Горшочек вари, горшочек не вари. Я смотрю, тут они в выходные дни бить меня открывают и вынюхивают. Да? Это случайно было. Не случайно, я по видику видел. Главный атрибут каменщика — это сиги. Шпок. Как в аптеке. Снайперски. Хлобыська. Замерил русскую печку, чтобы быть уж точно голословным. И получается, что вот по сей момент это 3 русских печки здесь находятся. Конкретная махина. То есть у меня какая математика? Если русской печки на 3 дня хватает тепла, значит будет на 9 хватать этого камина. То есть 3 раза в месяц стопил и вообще не паришься. При морозе там 30 градусов на улице. Ты зачем это говоришь? Губу закатай сразу. Ну а мы идем сюда. А, ребята, да. Я только сейчас заметил себя в видео. Шапку модернизировал. Развалилась моя шапка. И сделал ля ковбойскую. So I told my son, don't go to school basketball no more. I take care of you, son. I give you anything you want. I discipline you. But you're gonna embarrass me like this? No, so now I'm gonna cut his hair, send him to school with a bald head. Видите этого парня? Опять со своей газонсилкой в натуре. Покажи поле, которое выкошено. Вот я руками косил. Вот ты врешь, вот блин, руками, врешь. вот Это руками. все выкошено тебе, Вот блин. там вот чуть-чуть покосил. Вот там, иди, видите? покажи завалы твои там. Видите, он что опять припер? Ну что у Будем него? мудрить или что, вот этой концы так оставим, да? Кумси кумса. Это-то пускай, да, если что, потом скрутить его. Автоматика. Чтобы косилка была ровная, вот. Будем сражаться с люстами. Ну все, в добрый путь.
DNA on their social media network. I seen a lot of parents do that, and it actually made me cry. Humiliation can cause suicide and depression. Вот так цикл повторяется. Дальше переходим. Это уже все, последнее. I'm 26 and I know better than that. Come on, y'all. I do not respect that. Everybody have their own opinion. The people that might get mad with this video is the people that probably already embarrassed their child. You can discipline your child in their room. Take something away from them. If they act up, well, my sons, if they act up, I'm like, son, you can't play the game today. They act up again, I'm gonna say, son, you gonna read. Так, время 5 часов, у меня сегодня кровь из носа, я хочу сделать то, что планировал. Здесь осталось 4 вставки. И там поверху что сделать. Печник зовет трубу смотреть. Вот она уже начинается, да. Просто небоскреб какой-то построил вообще. Каланчу, я не знаю, тут уже мы думали трубу дальше выводить, вести, крематорий сделать можно. Семен Семенович. Вот такая вот она будет, да? Да. Трубу хочу широкую, большую. Мне кажется, что она маленькая. Смотрите, там внутри-то как все устроено. Да? О, блин, фига себе. Грязными ногами на чистую прямо вот эту печку. Я вообще был. Ё-моё, я стою на камине. Грязными ногами. Красота. Высота просто трэш. Здесь уже более 3 метра, да. Пожалуй, это будет клево. All day, you can't watch TV. That's it.